Я не сильно говорю, что вот без России я жить не могу. Россия все, это мой дом. Нет. Я просто хочу восстановить те права, которые помимо тех народов и наций, как таджик, впервые в истории... В прямом эфире информационная программа «Настоящее время. Азия» в бишкекской студии. Акрам Абдукахор. Здравствуйте. Последняя надежда на Путина. Известный таджикский правозащитник Карумат Шарипов, выдворенный из России в Таджикистан в декабре прошлого года, записал видеообращение к российскому лидеру. Шарипов объясняет свою ситуацию и делает акцент на том, как могущественные хозяева московского рынка добились аннулирования его российского гражданства и выдворения из страны. В то же время Шарипов, не вдаваясь в подробности, заявляет, что его депортация также была на руку определенным силам, которые таким образом избавились от известного правозащитника. Ведь именно Шарипов, по его мнению, говорил об ущемлении прав миллионов трудовых мигрантов в России. Карумат Шарипов сейчас пытается восстановить свое российское гражданство, однако сталкивается с многочисленными проблемами. Например, обратились именно к Путину, что другие инстанции не смогли помочь вам и решили свою проблему через другие инстанции. По-моему, там у вас суд еще, кроме кроме суда в Таджикистане, в России тоже вы судились. И в Европейский суд по правам человека, по-моему, тоже подавали, да? Что вообще в сумме по вашей ситуации произошло, что вас вынудило обратиться напрямую к президенту России? Пожалуйста. Добрый день, уважаемые. Все-таки обращение на имя глава государства, Верховного Главнокомандующего, это были именно исчерпающие все возможности нам было говорить о честь, достоинства граждан, а в частности граждан, которые касаются из постпространства независимых государств, в частности Таджикистана. Но поскольку наши были неоднократно, и энное количество отправленных обращений, и в том числе и моя семья написала, и я на имя господина Путина, они все остались без ответа. Ну, касаемо, что судебная система, те апелляции, которые мы написали и отправили, они рассматривались в основном без участия моего адвоката. Но в факте нет у российского судебной системы или тех ведомств или структур, так называемых ФСБ, МВД, а если взять паспорт, это касается управления Федеральной миграционной службы российского государства, в частности Люберецкого района, они не имеют оснований, не имеют почвы, по сути. Они доказывают в своих действиях, что настолько Россия демократическое государство и все правильно делает, и пришлось мне обратиться к господину Путину, в моем обращении это есть. Если гарантией Конституции выступает президент, давайте глянем туда и убедимся к тому, что подобные решения не были направлены, во-первых, против российского государства, в частности, в первую очередь, Конституции Российской Федерации, а именно не был, значит, поставлен в курсе сам господин Путин, что лишение гражданства именно в его руках. Больше 10 месяцев, ну уже 11 месяцев я нахожусь без паспорта на территории Таджикистана. Я требовал у руководства Таджикистана, ну дайте мне справку, касаясь связано, что не являясь вашим гражданином, лицо без гражданства, но я покинул бы территорию Таджикистана. Таджикистан это моя родина, я здесь родился. Я никогда не сказал, что я отказываю от гражданства. Ну дайте мне гражданство на основании закона. А зачем мне вы даете паспорт, который послезавтра или через какое-то определенное время вы заберете? Но здесь нет вина Таджикистана. Если взять, нет вина. Просто Таджикистан, бывает, когда на улице, как говорит иногда Путин, что надо, первым надо нанести удар, они нанесли удар по суверенитету Таджикистана. Я же поймал эту справку. Я поймал. Самое главное, что замминистра МВД России
именно ультимативной форме требует у господина Сатторова выдать справку не Карамату Шарипову, гражданину, а лидеру общероссийского общественного движения «Таджикский трудовой мир». В суде в районе Самани это все были предоставлены, мы требовали от них. А как по-другому? Давайте возьмем в большем, обширном плане это дело. А как так получается средства массовой информации в России? Даже как-то у кого-то заболел бы голова за пределом страны, имею в виду, что в тех странах, Украина там, в европейских странах, сразу в эту же ночь начинают говорить, даже то, что совершено по отношению собственного гражданина Карамата Шарипова, но национальность таджик, они об этом умалчивают. Умалчивают. Пускай другой появляется политолог, или общественный деятель, или глав других партий в России скажет, что нет, вы не прав. Вот буквально после приезда господина Жириновского и на его имя я тоже отправил достаточно материал. После этого уже встречался с представителями европейского, наших коллег, так называемых адвокатов и правозащитников. Мы тоже предоставили достаточно бумагу. Если говорить честно, да, они нанесли мне огромный моральный ущерб. Это давление на семью. Это, соответственно, нарушение конвенции европейского статья 8. Ну, хотя там третий можно подключать, потому что находясь, я не был в спецприеме, я был в СИЗО, получается. Как они имели право меня отправить в СИЗО, потому что один из корпусов касается спецприемника Егоровска, это и есть СИЗО. Они меня туда перебросили. И меня там держали в одиночные камеры. Ну а что делать дальше? Я разговаривал с послом Российской Федерации, я разговаривал с консулом Олегом Жуковым и с другими, соответственно, его советниками. Но они зависимы, они выполняют заказ. Ну а на самом деле это заказ. Ну заказ, но обратите внимание, если мы говорим о миллионах таджиков, Чей заказ? Ну, однозначно заказ связан с тем, что российского государства. Это чисто российское государство. Потому что я до этого обвинял полностью Таджикистан. Но я его изучал, я встречался с министром МВД и с другими представителями национальной безопасности Таджикистана. Единственное, что не принимало мне и со слов приемника Озуда Рахмонова, глава администрации, президента Таджикистана, они сказали, что подобной нашей практики у нас нет, чтобы глава администрации вас принял. Я говорю, вы понимаете, я человек непростой. Я от народа. Вы таджики или нет? Да, мы таджики. Я говорю, вы сомневаетесь, вы не таджики, если вы не принимаете меня. Я пришел к вам в администрацию президента Таджикистана, не говорит о тех боль и то, что мне в душе. Я говорю, хочу о главном, о страдании таджикского народа. Я еще раз говорю, что я не по своим иначе характеру, по своим действиям. Еще раз говорю, сделать то, что должно было делать государство. Давайте совместно решать. Давайте поможем нашему народу. Давайте в конце концов этих миллион граждан возвратим назад. Какие проблемы у вас? Я вам помогу. Я вам помогу. Вы же забываете о них. А они помнят, что там был Карамат Шарипов. Вы задавали вопрос, чей заказ? Вы обратите внимание, если я по просьбе стран СНГ, их граждан, обращаясь к генеральному прокурору Чайку в 2017 году, в феврале месяце, что граждане СНГ, как президент СНГ Карамат, обращаются, возвращайте наши деньги, это 1,5 миллиарда рублей. Другая страна, Московская область, 1 300 000 000. И вместо этого что они делают? Они, соответственно, идут к высшему стоящему работодателю. Такие деньги мы не можем. Да, они заслуживают. Мы не можем. Вы уберите Шарипову. А чтобы убрать Шарипову, что надо было? Надо было создавать драку на территории Люблинского торгового центра. Надо подключать было те же называемые лиц, которые мы не раз, я им говорил, они наши земляки, они наши соотечественники. Но они глупые в том, что бригадиры, понятно, их заставили толпу собрать, одного избить, потом же привезти после всего этого, когда я ночью находился 20 сентября 2017 года в больнице у господина Навруза Каримова, он вообще не говорил, он лежал без сознания. Даже назвали некие организации Федерации мигрантов в лице Кожаного, что данный гражданин болеет эпилепсией. Вчера, соответственно, один из работников рынка вышел за территорию, ему стало плохо. До сих пор непонятно, то ли просто сплохел, то ли у него эпилепсия. То есть его увезли в больницу. Правда, соотечественники пострадавшего этой версии не верят. Ну, нас устраивает, может быть, наших дипломатов, потому что Наврузу Каримову привезли после этого в посольство Таджикистан. И я после этого разговаривал, когда он был внутри здания, господином послом
и Мудриса Торича, что будет? Нет, мы возбуждаем дело. Нет. Посадили в самолет, отправили к себе, соответственно, Балджумон, Котлонская область. Это о чем говорит? Это наша ответственность перед нашим 9 миллионов населения. А как вы будете нести ответственность? Завтра все равно будете отвечать. Мы же эти вопросы поднимаем не только в России, но и в судебной системе Таджикистана. Судьи в шоке в Таджикистане, они ничего не могут сделать. Вас заказала Россия. Вас заказала Россия. Если они сейчас скажут, вам отправим назад, мы вам отправим. Я говорю, хорошо, а что вы собираетесь со мной делать? У меня нет пенсии, я получил там. Здесь мне нет работы, надо мне семью, детей, внуков, все кормить надо конца. Но вина мне в одном, то, что сказал президент Рахмонов, надо быть патриотом собственного народа. Своего народа. А что я делаю? Говорю, мы понимаем. Они читают мои газеты, потому что с России поступают ко мне газеты. Вот сейчас будет спецвыпуск нашей газеты, связано с тем последними событиями с Рагуном и с нашей историей. Эта газета будет уже в Таджикистане, соответственно, опубликоваться. Но мы делаем все это дело. И народ требует, и сегодня просит. Все молчат. Поэтому я обращался к господину Путину. Я ему просто, еще раз говорю, я ему напоминал, что правопреемником советского государства, извините, я человек военный. Мы были вместе в Германии с ним. Мы были вместе в течение 5 лет. Может быть, друг с другом не общались. Но выполняли мы одну задачу. Перед нами поставил Центральный комитет. Я человек партийный. И перед ним поставили задачу. А как так получается, что если подобные вещи происходят гражданин другого государства, возьмем Израиль. Завтра что? Все мы решаем. Вот был сбит самолет. Вы знаете прекрасно это. Вначале турецкая, а потом израильская. Истребители, соответственно, нанесли свои, значит, ракетные удары по российским самолетам. Погибли все офицеры, мои коллеги же. Раньше. Об этом умалчивается. Тогда нам надо уже определиться, если правопреемником является, может быть, не по отношению к тем странам СНГ, может по тем, значит, партнерам, которые как Израиль, как саудиты, так называемые, потому что там же тоже был журналист убит. Это о чем говорит? О том, что человек буквально в 21 веке гроша не стоит. Гроша не стоит. А как тогда миллионам граждан, сегодня обрати, вот, которые остались там же, остались в России, они что, зарплаты получают? Или их жизни условия стало лучше? Да нет. Они хотят быть в России, но они хотят, чтобы имели организацию. Вопрос касается именно того, почему к Путину вы обращаетесь, ваши проблемы не решились путем судебных инстанций, судебных исков, и что вас вынудило пойти на вот такой шаг, и можно ли назвать это отчаянным шагом? Пожалуйста, Марат. Вы абсолютно правильно отметили. Вот не сразу я говорю. Прошли уже там почти год, 30-го будет год, а 12 декабря практически будет, как я уже был в Таджикистане. Ну, все этапы, все называемые апелляционные, которые нами были рассмотрены, все сроки уже потеряны. Мы даже не дошли до Верховного суда Российской Федерации. Потому что все это в моменте нам говорили, что рассматриваем, потом возвращаем, потом они просто говорят, пропали все ваши документы, которые были. Кстати, обжалование кассационного жалобы поданы в президиум Московского областного суда. Опять же, такая задержка не по моей вине, связана с тем, что очень долго нам выдавали судебные акты суда апелляционной инстанции. Сейчас я по датам сориентирую. Апелляционное определение у нас по одному из дел было 11 апреля 2018 года. По второму делу 21 марта 2018 года. На руки я решение получила в августе месяце, и то произошло это по причине того, что после неоднократных направлений суд с отметками, да, о требовании копий документов для возможности дальнейшего обжалования, реакции было ноль, простите, соответственно, пришлось обращаться к председателю суда и в квалификационную коллегию судей. В итоге вопрос был решен на уровне, я так понимаю, квалификационной коллегии судей. Было из Люберецкого городского суда было направлено в мой адрес письмо, по тексту которого
нам предоставлены. Вы обратили внимание, там 3 административных дела. Первое административное связано с моим паспортом, который они изъяли, то, что я обжаловал. Так вот, то дело, о котором вы сейчас вели речь, оно связано с оспариванием заключения, которым вы, собственно, были признаны не гражданином Российской Федерации. То есть это заключение об отсутствии гражданства. Вы его оспаривали. Суд принял решение не в вашу пользу. Но тут, как я вижу, то есть, да, поскольку документ не получилось оспорить, для исполнения решения добровольного у нас все равно в законе дают 5 дней. То есть у вас здесь были варианты какие? Либо пойти подать какие-то документы, которые были бы связаны с легализацией вашего нахождения в Российской Федерации, либо добровольно покинуть Российскую Федерацию. Вам даже по большому счету не дали возможности действовать в рамках закона, даже если мы предположим, что вы бы с решением согласились или не согласились. Да? То есть здесь просто решение вынесли, человека закрыли. Мне непонятно вообще, для чего это было вот так. Последующий идет следующая апелляция в один же день, депортация Карамата Шарипова, 118.8. Последующий идет, чтобы убрать Карамата Шарипова с реестра, значит, собственность, который у меня есть там, в России, где я прописан, значит, забрать у него. И при этом они использовали чужую женщину абсолютно, другая женщина, фамилия тоже Шарипова. Все прописали в этой же материале, передали. И мы обжаловали, наш адвокат, вот именно во время обжалования все остальные, все сроки, соответственно, были пройдены. Практически мы должны были в мае 2018 года закончить, уже переходить на Верховный суд, а в июле-августе забрать, уже отправить в Европейский суд. И одновременно я встречался со всеми, и были обращения в письменном виде. Буквально брали по дороге так называемые те материалы, которые отправили, они их уничтожали. Единственная бумага, которую я получил у уполномоченного по правам человека в Российской Федерации, Татьяну, она даже угрожала в том, что если вы будете так много писать, путем угрозы, то вы никаких ответов не получите. Мы обращались также к уполномоченному по Таджикистану, Ализоде, это из того, чтобы вести разговор. Вы понимаете, вы гражданин Таджикистана. Я говорю, есть нарушения. В конституционном порядке есть нарушения. Он говорит, а последующие они же мне сказали, что нет, это нас заставило российское государство, и мы обязаны выполнять. А как что выполнять? Вы суверенное государство, в конце концов. Не сегодня, завтра, через 5, через 10 лет об этом будет говорить и народ Таджикистана. Что вы сотворили, друзья? Это называется заговор против человека. Обращение у меня к Путину конкретно в том, что если судебная система России настолько правдивы, тогда прошу, господин Путин, как главнокомандующий, как президент, оцените ситуацию. Оцените. Я не сильно говорю, что вот без России я жить не могу. Россия все, это мой дом. Нет. Я просто хочу восстановить те права, которые помимо тех народов и наций, как таджик, впервые в истории после Джамшода Равшана, я говорю, нет, выиграем этот процесс, Джамшод будет закрыто. Подонок настоящий, почему? Хорошо. Потому что вы для копейки Разговор закончен. вы продали офицерскую должность, вы продали как гражданин Советского Союза свою совесть. Да не снимали мы про таджиков. Еще раз вам говорю. А вы что мне? Ну что вы мне? Остальные все дураки, получается? Актер даже хочет подарить Шарипову журнал, в котором он написал о любви к таджикскому народу. На память. Выброси его, урод это написал. Не нужно нас дурить по телевидению. Хватит всяких запретов. У нас уже запрещено более, чем нужно для того, чтобы можно было свободно дышать. Надо, Владимир Владимирович, изменить отношение власти к гражданам. Нас нужно убеждать, а не запугивать. Это труднее, но это единственный путь к нормализации отношений между властью и гражданами, особенно думающей частью общества.